митинги двух партий? Тут вот это нельзя назвать митингом. Сегодня в Одесской области с мы, как политическая сила, сила которая причетным лидером является, мы, скажем так, высказывали свою поддержку, у нас эти мероприятия были запланированы с 17 по 26 сентября. Соответствующие заявки были поданы, в том числе и в здании Короскова Вот Мы всегда на таких мероприятиях используем, чтобы молодежь могла выразиться. Вы видите, что подошли мамы, и мамы что подошли мамы с детьми, в принципе, все шло позитивно до того момента, что когда вы зашел в Я бы так сказал. Оппозиция утверждает, что они также подавали заявку на проведение мероприятия. Я не говорю. Город Измаил. Сейчас, подожди, Господи. Третье. По заявкам. Ситуация такова. Мы пошли даже на уступки, даже не мы, а правоохранительные органы. Но я, например, как работник местного самоуправления мог бы там подать соответствующее заявление. Заявка на проведение мероприятия сегодня под городе сполкома представителей оппозиции была подана сегодня в 4.15. Копию этой заявки я могу предоставить. В нашем Почему не разделили митинг, потому что в партии регионов с одной стороны выступает, оппозиция проводит телемост рукой? Почему представители партии регионов окружили телемост со всех сторон, не давая людям, пешеходам не зайти, не выйти? То есть, тем, не не так? Так? Ну это скорее речь идет о конкуренции молодежных организаций. Я думаю, что э, контакт надо выставить скажем, между собой э, организатором непосредственного мероприятия. Я же был инициатором, непосредственным организатором данного мероприятия партии я не являлся. Хотя, а кто, конечно, а несу ответственность основную за все процессы. Ну, это в основном ложится на, как и вся революция, на плечи молодежи. А кого можно обратить, а кто молодежи? Кто плечи У нас активную позицию члены исполкома новый, это Дмитрий Филипчук, достаточно Он отвечает за организацию Конечно, да? непосредственно, да. Пробить. Да, да, я думаю, да. Спасибо. спасибо. Да, спасибо. This year.